Всем привет! Сегодня продолжается наше маленькое путешествие по фабрике компании «Волховец». Здесь мы посмотрели полный цикл производства, посмотрели на то, как действительно качественно собирают двери, на то, что стоит обращать внимание при выборе дверей, а именно алюминиевая кромка, которую они делают сами, конечно же, покраска. Мы посмотрели на фацеты, которые они используют в своих дверях, и на то, как они подходят к качеству своих изделий. Если вы обратите внимание, на каждой двери есть такие дырочки внизу и сверху. Они нужны для того, чтобы выполнить двери максимально качественно для вас.